Но лодки есть. Нет, да, где-то и клюнет. Ну, вот хотел показать, кто там будет спорить со мной насчет этих корюшки, не корюшки. Вот смотрите, какие они. Вот такие. И это то, что мы здесь ловим. Вот она. Видите, мясо прозрачное такое, ну, типа рыба. Очень, очень чистая, прозрачная. Даже если на солнце навести, гляньте, просвечивается, видите? Вот. Так что вот потихоньку ловим. Ну, сегодня поклевки, конечно, слабенькие. Бывает такое, что за раз таскаешь, а бывает такое, что ждешь. Смотрите, снасти длинные на 3 поплавка. Вот такие. Без пунтеры, то есть даже не знаю, без поплавка, в общем, который имеет вес для заброса. То есть тут как бы она такая должна быть совсем мягенькая. Потому надо длинные удочки. И ловим уже. Сегодня будет день отдыха от политики, от экономики. Сегодня будет день на рыбалке. Смотрите. Это за 100 километров от Буэнос-Айреса. Сан-Мигель-дель-Монте называется озеро. И на этом озере начало клевать пехерей. По-нашему, по вашему приблизительное название корюшка. И вот мы на нее выезжаем сейчас лодкой, рыбачить с моим товарищем и человеком, который здесь в кампинге. Это кампинг камионеросов, то есть кампинг Эль-Фортин. Кому интересно, оставлю телефон. И вы посмотрите, как мы здесь рыбачим. Сейчас начинается сезон корюшки, сезон пехерея. Он начинается, когда похолодало. У нас май месяц, а май месяц это типа холодно. Соответственно, рано утром, потому что сейчас осень, как только начинает холодать, пехерей из океана начинает заходить в реки и озера, и потом весной будет в сентябре нерест. И теперь наступила пора пехерея. Только-только наступает пора пехерея. В Буэнос-Айресе начинает тоже ловиться, но немножко. Я вчера был на рыбалке, там 10 штук поймали в одном месте, в других местах не клевал пехерей. Ловится он на наживку, на живца. Мы берем маленькую мальку, специально продают даже в рыбацких магазинах. Если нет, покупай. Ловите сами, сетками всякими мальку можете купить. Сейчас, если я его тут где-то найду, я вам покажу, на что мы будем ловить. Бросаем якорь и вперед. И поплавочные, очень длинные удочки. Можете их купить у меня. Вот смотрите, видите, вот на такого живца будем ловить. И, значит, сейчас разматываем подлиннее удочки. Именно для пехерея у нас целая такая специально как бы удочки есть, потому что они должны быть легкими и длинными, потому что снасть на 4-5 крючков, она длинная. Короткой удочкой, ну, неудобно, так сказать, это закидывать. Ну, все, смотрите, мы будем снимать и на испанском языке, так что будете слышать испанскую речь. Почему? Потому что мы находимся в Аргентине. В Аргентине нынче осень. И начинается, как говорят, это сезонная зимняя рыбалка. Это у нас тут начало зимней рыбалки такое. Сегодня не самый хороший день, но в то же время, смотрите, вот ведерко уже наполняется. Тем более здесь такая есть вещь, как квота. То есть сколько штук можно спокойно брать на человека, ну, допустим, 15. Понятно, не все этой квоты придерживаются, но по 15 штук. У нас осталось сейчас 30 у нас штук мы поймали, вот этих рыбин. То есть, в принципе, еще 10-15 рябин, и мы, в принципе, тоже, ну, как бы на 3 человек выходит по квоте сделали. Ну, уже сегодня не самый хороший день. Бывает по 2, по 3 за раз на других рыбалках могу показать, ловится. Сегодня, как бы, так редко клюет. Но это все зависит от погоды, знаете, как всегда. Типа, вчера клевало хорошо, сегодня клюет не так хорошо. Вот, смотрите, поклевка вживую. Оп, оп. Оп, понеслась, видите, вот. Раз. Есть. Вот. Вот так вот и ловится. Видите, как только пошла, но это маленькая, потому я бросил прямо в воду, сейчас сбросит, выкинет. Но в то же время вот так вот повело поплавок и все. И уже как бы это. Вот такая рыбалка. Сегодня отдыхаем. Завтра будем как бы заниматься другими делами, своими работами, автоматизациями, снимать видео.
и ремонтировать компьютера. А сегодня день отдыха. Но зато погодка хорошая для осени. Посмотрите. Кто хочет, вот я оставлю контакты там в описании. Вот человека, вот он возит на этой лодке, на эту рыбалку. Можете приехать, кстати, сколько стоит такая рыбалка, если вы соберетесь. Стоит 80 тысяч песо, если вы приедете и просто возьмете в аренду мотор, ну, то есть вот эту вот лодку, с мотором, заправленную бензином, садитесь и сами плывете из кампинга. Машины оставляете у кампинга, здесь кампинг, и садитесь, то есть, в принципе, едете вчетвером, по 20 тысяч человека, я имею в виду песо наших, да, это где-то по $15 получится вам с человека. И вы вот день будете на этом тракере, на этой лодке кататься здесь и все. Если хотите, чтобы этот чувак вас повез, тогда 140 тысяч платите. То есть это он вас будет возить и показывать и все. Но он на испанском разговаривает. Но вы можете взять лодку с мотором за 80 тысяч, на четверых, на пятерых поделиться. И вы можете взять за 140 вместе с ним. Или можете вообще взять без мотора и просто веслами гребтись. То есть все варианты есть. У них около 10 лодок где-то в этом кампинге. Но скажите, что вы от Леона, потому что тогда вам будет скидочка или подстрачник. Ну, все зависит от того, как себя поведете. Шучу я, конечно. Ну, просто он как бы тогда точно будет знать, кто его послал и все такое. Смотрите. Так что, хотите ловить вот такую вот корюшку, как у нас называется, пехерея, приезжайте. Сейчас сезон только начался, сезон до сентября месяца. В сентября начнется запрет на отлов корюшки. Вот, все. У них же живцы купить, тоже можно живцы у них купить в кампинге. Можете по дороге, есть магазины, где продают живцы, даже среди ночи. Мы ехали в 4 утра, там все было открыто, мы живцы купили. Bueno, gente, jueves 14 de mayo, Laguna San Miguel del Monte. Son las 4:30, todavía vamos a estar un rato más. Vamos a contar lo que tengo hasta ahora. 2, 4, mirá qué pescado, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Уже около 6 вечера, мы решили заканчивать, можно еще рыбачить, но нам уже, честно говоря, немного надоело. Подъехали сюда на край поселка, видите, люди уже отдыхают, скоро солнце будет садиться, еще до Буэнос-Айреса ехать. Я еще тут кое-что поймал, мои товарищи еще поймали. Зубастика поймал, динтуда у нас называется, тоже хорошая наживка, потом для других рыб, даже для пехерея. Увидел 2 человек, которые заходят прямо в костюмах рыболовных, видите, вот этих штанах, и рыбачат прямо там. И мы еще смеемся, говорим, елки-палки, мы вот на лодке стараемся подъехать поближе к камышам, чтобы в камышах поклевало. Мало ли, что там прячется в этих камышах. У меня, кстати, клюет, по-моему. Ну ладно, и хрен с ним, пускай поклюет, я заговорю потом. А они, мол, типа подальше заходят. Так что, ну вот так вот, такое вот озеро, смотрите. Видите, довольно большое. Кому интересно, информацию ищите в самом видео и в описании под видео. Все, пока.